У нас сегодня такое туманище. Он даже на видео и то видно. Какой сильный туман. Впереди меня идущая машина едет с фарами, то ее практически не видно. Он на поле, какой туман. Ужас. И есть еще такие умники, которые едут без включенных фар при таком страшном тумане. Так, я выключаюсь, потому что опасно. Школу не видно. Школы не видно. А, теперь видно. Нереально. Едешь и очень-очень жутко. Тима еще везу такая в школу. А он говорит: мама, поехали на кладбище. Я говорю: ты что, совсем что ли? На кладбище еще ехать? Такое туманище. Как раз самое время по кладбищу гулять. Вообще. И еду, и не знаю, чуть ли не каждая третья машина едет без фар. Ну включите его фары, вы что, не соображаете? Это не для вас надо, это для других надо, чтобы вас увидели. Следующее испытание у нас производит лук. Будем смотреть, как высушится лук, сколько времени это отнимет. Пока поставила на 8 часов и на температуру 131 градус. Все градусы по Фаренгейту. Посмотрим через 8 часов, какой у нас будет лук. 8 часов не хватило, поэтому рано утром я добавляла еще 2 часа. Но теперь, я думаю, то, что надо. Такое оно сухенькое. Но один вам совет. Если вы будете сушить это дома, то сушите тогда, когда никого нет. Потому что запах просто ужасный. Глаза режет, печет, все, что только можно. Особенно дети жаловались, что сильно печет глаза. Ну и запах стоял ужасно, даже на улице было слышно. Поэтому лучше, конечно, сушить тогда, когда нет никого дома. Вот такой небольшой вам совет по поводу сушки лука. Так, смотрите, вот из такого количества лука здесь 3 паунта или 1 килограмм 360 грамм сырого лука. Получилось вот столько сухого лука. Неплохо. Но надо резать мельче. В следующий раз уже буду знать на будущее, что резать нужно помельче. Теперь я буду сушить перец. Вот нарезала 5 лоточков перца обычного болгарского. И у меня был еще вот такой перец. Посмотрите, какая красота. Но этот перец, он не горький, к сожалению. Я думала, что он горький, он не горький. Так маленечко такой, как бы спайси. Острый, как меня исправили. Горький и острый — это 2 разные вещи. Так что спасибо, что корректируете мой несовершенный русский язык. Дай бог его вообще не забыть в нынешних условиях. Так, короче, теперь буду сушить перец. Где моя крышка? Сейчас найду... Упс, поехала мимо, как всегда. Сейчас найду крышку. Так, закрыла. Написано, что сушить надо от 4 часов и выше. Поставлю пока на 4 часа. И температуру сделаю 131 пусть пока будет. Если будет мало, буду смотреть уже по овощам, значит добавлю. Так, ну все, перчик пошел. Так, примерно через 8 часов я добилась вот такого результата, которого я хотела. Чтобы оно было вот такое прям сухое. Вы посмотрите, как это красиво. Да, нужно, как сказать, привыкнуть к этой сушилке. Как это сказать? Не приравняться, в общем, вы меня поняли. Изучить ее до конца, что и как сушить, в какое время, в течение какого, с какой температурой все это сушить. Это, конечно, все это нужно изучать, но ничего. Изучаем, добиваемся, дальше будет легче. Но пока на данный момент мне все нравится. Опять мы в магазине, я хочу вам кое-что показать. Посмотрите, Евелина, подними эту руку. Вот эту. Это называется рука Будды. Ой, мамочки мои, знаете, сколько стоит? 15,99. Это ерунда. Ой, какая страшная, она мама родная моя. Вы смогли такое есть? Ой, я точно не смогла. Мы потом посмотрим, что это такое, какое оно на вкус. Фу, какая.
Ой, я не могу, это ужасно просто. Это просто ужасно. Ужас. Вот эти, кстати, вкусные очень. Нам нравятся. Это плоды кактуса. Прикольные. Сейчас подстригаю Тиму и думаю, надо же заснять этот момент. Использование вот этой штуки, что я купила с Китая. Очень удобная штука, я вам скажу. Конечно, на его шею она великоватая. Это на такую уже, видимо, на взрослого человека. Видите, я уже на всю ширину застегнула, и все равно ему еще великовато. Но все-таки волосы-то остаются здесь. Я их все скидывала сюда. Вот, пожалуйста, все волосы здесь. А на полу ничего нет, на полу чисто. Очень удобная штука, поэтому если у вас есть возможность, вы подстригаете, и у вас есть возможность купить такую штуку, конечно, я думаю, что она стоит того, чтобы иметь ее в своем доме. Так, а я продолжаю облагораживать Тиму дальше. На какое же мы классное место приехали с церковью. Дети, подростки, молодежь, родители. Как здесь красиво. Посмотрите. У нас тут и костер, у нас там и еда, и, скорее всего, будет прогулка на тракторе. О май гуднес, как же тут красиво. Put 2 hot dogs to a stick, so if you have a family and you want to roast more than one at a time, you can put 2 on your stick at the same time. I might. Well, I gotta get my. Just to keep it under control, but and even in like our driveway. Тима, вкусно? Эх, плохо видно, но ничего страшного. Дети сейчас поедут на тракторе. Очень плохо видно, я извиняюсь. Okay.